Ох. Сидишь, доходишь, не хочешь взять, постараться, встать двумя ногами. Ты встаешь и берешь на другую ногу, перекрыжаю перекр... Двумя ногами надо вставать. Двумя. А ты хочешь перекрутиться, оно тебе не дает. Двумя надо вставать. Коленями надо отталкиваться. Упирайся в ноги, вставай. Ноги дальше. Вставай. Выпрямливай ноги ровно. Подайся вперед больше. Самвел, руку дай. Ты сама вставала? Потому что ленивая. Свет, ну, свет век век? может Мы вам уже отрубали. Свет, а, а я знаю, чего. А чего? Самвел, да. там у ванной подойдися. Давай, Вода, как сюрчит. Давай. Надя пока помыет, вся мокра. Вызывайте сантехника, я не соображаю. Вызывайте. Седай, седай, что ты стоишь, седай. Сидать? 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 Ну а что делать? Сидай, вставай. Сама, давай. Седай, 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 резче. Вставай сама. Вставай. Сама говорю. Сама. Садись, руки подставь. Руки подставь вся и также встань. Давай. Давай, говорю. Делай, говорю. Вперед! Резко, не надо на бок идти, не надо, прямо, ты хочешь вот так сделать, так ты так станешь? так и в меня болит, двумя вот, подайся вперед и на колени, на колени упор сделай, на колени упор сделай, на колени, на колени упор, Ай, руки. нет, так не будет, Дила, ну не можешь, не можешь, сиди, жалей себя дальше, сиди, дальше. Ты не и дальше, да не знаю, уже пару голубцов знать я ничем помочь не могу. Света, дядечка, мы ну, можем суток сытить? Не, не, не. Пару голубчиков. Нет, нет, -дерек. Надя. Дерек. Надя. Ты света, Светник. Да 10 раз скажешь нет, она а каждый 10 раз. Собака, Покушаю сейчас. Есть котлетка, есть голубцы, супчик. Все хватает, на этих Сейчас, сейчас. Пару штук. Сейчас я его немало сниму. Сейчас я пойду. Юшечка. Сейчас я сюда. И не мочу идти, хныстуалета. сюда. А ну нечего я, медью отелю. Скриз медью ты, боже поди. Хнымачу не знаю. Пожалуйста. Не, хлеб не надо. Не надо? Не, не, не. Дивись. А с Чечевицы, не? Да, чуть-чуть там, чуть-чуть было чечевицы и все. Чуть-чуть, mm. одна граммочка была чечевицы. Пошли. Mm -mm. И суп у нас вкусный. Суп, трошки чечевицы кинула в суп. И фрикадельки. Котлетки не хочешь? Mm -mm. Не бачу. Твои. Возьми хочу что Спасибо. Ты что-то хочешь сказать? Нет, хочу, но потом скажу. Уже голубцы. Вен. Уже, поеду. уже, да, Ну, голубцы, он поедет. Ты работа к Соколу. Угу. Анализ я тебе скину, да, а она там подивится. Да, на унитазе пописит. Не то, что там побудет, пописит. Вот эту руку кладу вот так, давай унитаз не могу сидеть. Не могу. Может, какую сидушку на домах будешь что, если заказать? что да никогда бы с Что уже об этом говорить? Уже, уже я все. Ходила, да, вот. Василий, а это уже пустые балочки. Это уже просто пустые балочки. Все же кажу, пусти балачки. Да, ну, пусти, Уже ну, все. Ну что, я ты поржалею, но ничего ну, ничего не ну, буду. Молодец. Делать. Надо думать и беречь то, что есть. А не шляться. И в 77 лет, чтобы нигде не болело хотеть. Да ничего не сказал. Хотя бы сказал. Ребята, после этого укола такая и так и бывает. Я бы не делала. то что же помог mm -hmm. мне эти ноги? Ты еще хуже сделал. Mm -hmm. Такая помощь враг, врагу не пожелаешь. За анализы взяли две с половиной. Сейчас не знаю, сколько приедут, возьмут. За спасибо нам это самое. Переслала и цветы, и доллары. <coughs> Олеся, по 300. Выслала, да? Да. да? А у тебя не Йоси нема? Савал, каблу, 600, денег у, так, Сейчас у в Не, я понял, у нее нет денег, она говорит, что уже кончились деньги. Ну, евро. Она говорит, yeah. я не трогайте, кажу их. Не трогайте. Сядь Они ровно. Не не Но болит, а ты делаешь еще Чекали, хуже. Перекосаю бы в одну сторону и все. Я кажу вот эти стояли раніше 600 чим-то, Зараз 910 сьогодні пішла раді. Василіна 600, вони стояли 800 з чим-то. А була, що вони подали. От була акція, акція. Да. а тоді ж последній по акції 700. Думаю, чого ж вона 700, А вони зараз стоять 920. Да, сейчас до... Было 800 чем-то, а сейчас 920. Я сегодня... Ну, я же как... Я горю, блядь. На два а дня. Я горю, температура. На месяц и тридцать. Температура. Сколько мне денег mm. надо? Нахера? Ну, Нахера? Чувствуешь? Ну, есть радость. Давай, а тут есть. Я, сидят, я тут такие порядки потолок дела. Чем найду сейчас, не знаю. Я тут повигрівала. Ті співаємо, то оці купляємо, то ручки купляємо, то полоски без кінця, скільки йде на хімію. Нахіра надо. Де Бог дивиться? Я не знаю, Було б легше всім, як мене не стане. Якби це... в тебе мозги були на місці, Нахіра то mm. Мамі, А не треба. це не кажи. Температура, да. Голова горит, глаза болят. Ты подхватил? Я простыл. Да? Вот это не вирусное, Пошли. наверное. Наверное, ходили. А может бывает это? того, что простуживаешься от температуры? Бывает. Или вирусное именно? нічого, це, це січас пішло вірусне. А раніше яке було? А раніше просто температура. Це січас ми тільки що вірус. вірус. А, а, оно, а те... чого тоді температура, що не вірус? Ну, а це? я, я простужувалася. Організм простудився. Ну, да. А ще це зараз ми вірус, ой, вірус. Ну, горло, у тебе болить по своєму горлу, не так? Ну, ну, як бронхіт, і голова горить, тут прям глаза. А как лежишь, тоже болит? Болит все время. И все сидю, под тяну, и все болит. Сам алкаш, мамка, может до конца? А зачем до конца мне так ожить? Мне что, тебя убить, или что? Мне тебя убить, или что сделать? А что до... а мне сделать? Тебя убить? Василий, а вы чуете, что сам алкаш? Ну, слушай. Мне тебя убить? Ну, слушайте, что он говорит. Мне тебя убить, говорит. Чи что? А я хочу, я проси Бога, щоб я сама померла. Mm. No, не треба мене вбивати. не надо мене. Ни голову не будеш морочити ти сам будеш спокійно лежати. Нічого не буде, правильно врач казав Мелітополі. Тетяна каже, полить, бо ти ще жива. А була б каже, вже не жива, нічого б не полі. Так воно і є. Mm. Угу, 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 угу. Не доводи, Господь, Ой. и зубы уже скрывочены. Те зубы поломай. Ой. Угу. Мне, конечно, за руку взять Надя, Надя, мне так проще, дойти до туалета. Ок, ойкнула. За те, що встала болить, і потихеньку, потихеньку, больно зуби щепила, йду. А коли сама мені треба від цього, я аж до Наді повзти жопою. І так чотири рази Наді. А возьми палку, ти можеш встати? Гроші я блядь, ще кого на надячу. Ну хай Надя начує ночі. Кота буде днем провідувати. Я тоді взагалі не встану. Я цілий буду біля неї. Гроші вона буде вкатю, а треба вставати ставати його Канал. Аршалуиста? Ну да. А коли, а коли то, А коли приснился? Ризал, свету сытник Платил манет, да, а попал на Свету. Андрей в то время дома не былу, а он сказал, если бы я был в те... ну, конечно, 37,5 да? я бы его кончил. А коли тоже приснился сон, что он говорит, я захожу в комнату, лежит твой батько такой, что худый страшный, и у него опарыши на нем. Чу, чу. Да. И так, на как на... И каже, ой, каже, мне все горбы позрезали. Горбы? Ага. Он же горбатый. Да, да. Надя, что так? Скажи. Слился, коли слился, а шалусь. Коли слился, а шалусь, что лежала на нем уже... черви Червяки лазали. І, О, каже, і, каже, і, і каже, що мені вже поз... всі горби позрізали. Ну він же горбатика, мені всі горби позрізали. Це снилося, Може там боліє, може щось. Не знаю. І як сниться всі далі неприятності якісь. По житті було так. І в сні, як присниться, вже знаю, щось буде, помієш? О, температура 37,5. у mm -hmm. тебя и все. Сколько он гимна наделал, и все равно. Так, я то, ему то, не хочу днем? своей боли, что у меня. Это днем, что ли? будет хуже, да? Конечно, может быть больше. Надо купить уж от стола. Все равно я не знаю, что ж, воно ж кажуть, как такая температура, то они ну, сбивать и не <звук> Я чувствую, что горит. А билетик, еще одна грамочка осталась полностью, все продано. На Сорочинку? Да. Вот то же, где сирий, где светло то не продано, да? А где вот то золень, так то продано. Нет, наоборот. То, где зеленые цвета, это продаются. Сирица купилась уже. Это бы будет лишних 10 минут. Скажи, что? Чтобы ты получил мне пенсию. Она тебе сейчас надо. Я же ей получу. Она что, с чего сам была? Нет, я хочу, чтобы за 2 месяца, это надо числа 15 получать. Ну, так Надя получит. Я получу. получу. Ну, так а что ты чудишь? Я же сказала, что я получу. что? Че шо? Ну, Довидься, я не так только сам могу получить. Я же вам получаю пенсию. Часа є, не Ми не вами вчора балакали, що нехай тоді получите за два місяці. У началі третього. Уже воно 34 четыре минути п'ятього. Ну, прийде до сорок п'ять. Здравствуйте. Здравствуйте. Парень. Мужик. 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 Высокий, черненький. Вы так, как ты любила, мав, всю жизнь. <сёк> Высокий, черненький. Давай, давай, поворачивайся. Я давай, ты другу. Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, сейчас. Сейчас, сейчас. Уклосы у меня сидит. Ой, Господи помимо. Рассказывай так. Можно сделать это? Можно. Давай я принесу на. Ну. А мы можете сюда напротив прям сесть, на вот эту штуку. Вот. Громко было. Наплохо. Так. Там у нее замена сустава была, вот да. эта нога. Она вот Вот это же после укола. Мама, одевайся, ну, с приветом. Ну чего вы на меня сейчас улыбку Вот это каждый день, Самел. Это каждый день такое. Каждый день. А ты вроде как специально сегодня. ну давайте, трошечки быстрее. Давайте, трошечки быстрее, Вы можете, так, трошки быстрее. Давайте, давайте, давайте. Надо на ходнуки взять. Давайте, давайте, вот так, трошки, трошки. Выровняйся. Давайте. Все, сядайте. Все. Ой. Ой, и брейк, и брейк упасть. Я-кай-ка могу снести. Сейчас, сейчас уже не могу. Куда я кай Так я тут сам написал? Угу. Ага. Ребятки, хочу показать. Панкин прислал посылку. Смотрите, такое кошпо. Я так понимаю, это... Именно кашпо. Потом такой домик, фонарик. Вот, очень прикольная штучка. Это, ребята, пазлы. Я с Колей. Это пазлы. Прикиньте. Подарки это панкины, ребята. Я в ТикТоке играю. Кто а не знает, это Валера Панкина Настя не из Харькова, да, но живут в Польше. Потом очень-очень классный и такой дорогой подарок. Смотрите, шарик в нем. Я с мамой с двух сторон. Вот это очень классный подарок. Спасибо огромное. Вот, потом такую штучку на дверь я повесил, чтобы Томас драл. Игрушку для Томаса. Томас уже игрался. И смотрите, вот это. Лавы. Подушка. И грелку вот такую. Я заберу новую квартиру. Так, вот это, не знаю, показывал, это торнадо мне Юля привозила. Вот эту штучку, очень классную. Это парень делает военный. С одной рукой остался, вот он делает из гильз вот такие вот гербы. Я заболел, ребята, страшно. Завтра спектакль, сегодня уже звонил, чтобы отказаться. А замены нету, парень второй тоже болеет. И он где-то в Черновцах. Я не понял, что мне трусы садом наперед. Капец. Трусы садом наперед, ребята, садите. Дырка сзади. Ну, а что тоже удобно? Еще хочу показать мне Иван Лазалван, который косметикой без парфюмерии занимается. Подарил вот такие шикарные ребятки духи Амбервуд. Какой аромат, ребята? Это Арабские Эмираты. Шикарный. Просто вот он мне дарил. Такие санторини А это вот такие. Просто класс. Спасибо огромное. Вот от них коробочка. Очень врач маму посмотрел. Это на еще и симулянка, наверное. Понял, потому что это коробочка от них, смотрите. Коробочка, вот тут документ потому что посмотрел, это не Рамидин, купил себе еще, посмотрел и говорит, вот так вот и по руке стучит молоточка, она, ой, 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 господи, я говорю, мама, ну что это, что ты ойкаешь, что ты ойкаешь, за каждым, ее дотрону, ой, ой, она себя жалеет, боится, как не знаешь, но вот это самое плохое, это самое плохое, когда больные люди начинают себя жалеть у Гены, ну, сестры, мужа, мама была, бабушка Валя. Она побоялась вставать. У нее инсульт был, что-то такое, а потом она побоялась. Ой, я не могу, мне страшно ходить. А вдруг я упаду, я здоровый человек, лег и лежал 8 лет. Понимаете, и все. Это самое страшное, когда старики вот начинают ложиться и боятся, что беречь себя, понимаете. Такая-то коробочка от них. Вот эти классные духи. В Инстаграме там Иван Лазалван можно найти. Оригинал, парфюм, Днепр. Спасибо, Ваня, огромное. Я ссылку оставлю на Ваню. У него все оригиналы есть там по 10 мл. Можно маленькими порциями брать. Это я выбрасываю коробки. Я не собираю. Люди собирают в коробках. Я не люблю. Я лечусь, ребята, во всем. Я врач тоже вчера этот послушал, парень. Воспаления нету. Купил такое лекарство. Малину пью во всю. Мед, малина. Прям <свист> <свист> сгустки. И голос сел. Вот такое. А завтра спектакль Саручинский гармон. Приходите. Посмотрим, что, -что будет нет замены. Можете себе представить. У Светы Сытник опять что тут вылазы. что по квартире лазит у Светы. Я не знаю, что. Где она это Не один раз я был в ТикТоке, что-то померещилось. Один раз за все время. У Светы каждый день через день. Тон Томас и ногти поив. То Томас включил свет в жизни, ну, как Томас включит свет. То открыл тумбочку лапой и стал из нее выкидывать. Ну как это? Ребята, ну как это? Я не знаю. Не знаю. Загадка. Для меня загадка. Свет Сытник для меня загадка.